Здравствуйте! В государстве Алания 18 часов и в прямом эфире информационный выпуск сегодня. С вами Ирина Кусраева и вот главные темы дня. Наши на связи. Нашему телеканалу удалось связаться с осетинскими добровольцами, находящимися на Донбассе. Высокие государственные награды в благодарность за службу. Состоялась торжественная церемония награждения. Еще 36 семей стали обладателями собственного жилья. В поселке Дзау сдали в эксплуатацию 2 многоквартирных дома. Лучшие в своей профессии. Сегодня президент Анатолий Бибилов вручил государственные награды представителям силовых структур и ряда других ведомств. Торжественная церемония награждения была приурочена ко Дню защитника Отечества. Глава государства поблагодарил всех за службу и за добросовестное исполнение своих профессиональных обязанностей. Сегодня Анатолий Бибилов вручил высокие государственные награды отличившимся сотрудникам ряда силовых структур и Министерства финансов. Глава государства выразил слова благодарности всем собравшимся за службу, пожелав здоровья и семейного благополучия. Я еще раз хочу вас поздравить с тем праздником, который у нас был, День защитника Отечества. Я вам желаю каждому из вас доброго здравия, бодрости духа, невидаемого настроения, выполнения всех поставленных целей. И Kayavuzna jürünmüş adamın gerçekten Udra'dayı Arkaytui Kıstoy Şamay Yerasın Rozmaşava ama oyuna megaskem Valdayına şifadacı Haştı Bıdırı Kena Kımatek Kıstı Sabrastacı Kıstı Vatarvi Kıstu Yafaydu Visombun Maşusombun Negociando resultado, já são bons, já pusemos já foi, mas naquela certa resultado, são bons já chegaram, eu chamo não quero, nós dar uma faquena. Церемония вручения государственных наград была приурочена ко Дню защитника Отечества. Медали защитнику Отечества за службу на страже мира в Южной Осетии, вознаменование десятилетия победы в Отечественной войне народа Южной Осетии, почетные и благодарственные письма президента Республики Южная Осетия получили сотрудники МЧС, Министерства внутренних дел, Государственного таможенного комитета, Государственной службы охраны. Наградить медалью защитнику Отечества Алборова Георгия Вахтанговича. Также нескольким сотрудникам Министерства внутренних дел были присвоены специальные звания. Лена Газаева, Сармат Гузитаев, Тамерлан Кусраев. Информационный выпуск сегодня. Сегодня в торжественной обстановке ключи от новых квартир были вручены десяткам семей в Дзауском районе. Жилье получили наиболее остро нуждающиеся семьи. Как отметил глава района, работа в этом направлении будет продолжена. Жилплощадью будут обеспечены все. Анжела Кукоева продолжит. Счастливые лица и огромное желание скорее зайти в свои квартиры. Но перед этим небольшая торжественная церемония вручения ключей и слова поздравлений. Сегодня в Дзауском районе 36 семей получили жилплощадь в новых многоэтажных домах. Феликс Дзагоев – генеральный директор строительной фирмы «Монах». Он отмечает, что все рабочие трудились на совесть. Все сделано из качественных материалов и по современным стандартам. Президент Бибелте Анатолий Фарше Смахабун Счастья и благополучия жильцам пожелали представители администрации Дзауского района. Жилье получили наиболее остро нуждающиеся. Среди них и семья Гассиевых из села Бузала Дзауского района. 11 человек проживали в стесненных условиях без элементарных удобств.
Ваша достинам комиссия бабарагн культуйна шорту аварта манен ротто хирин мана хашуну хажар мараши дыстам фуд алдай могыстам масемя хирин мафандыштыр бузнек захын на президентан Анатолий Ильич Бибилован кайнен сорста охамоварта. Решилась жилищная проблема и семьи Поростаевых из селения ХВЦ. Сегодня они получили двухкомнатную квартиру. До этого семья с двумя несовершеннолетними детьми проживала в небольшом деревянном доме. Как рассказывает хозяйка дома Белла Сланова, у них не было возможности своими силами построить или купить жилье. Ключи от двухкомнатной квартиры получила и семья Гаглоевых, которая проживала в аварийном доме в селе Немугу Дзауского района. В очередь за получением жилья семья встала в 2017 году. И сегодня их проблема решена. И они в числе счастливых новоселов. Вот настолько нам все это приятно, настолько этот подарок для нас вообще бесценный, очень даже бесценный. На президента Бибилова. Впереди у новоселов приятные хлопоты – закупить мебель и домашнюю утварь, ну и пригласить родных и близких и новых соседей на новоселье. Анжела Кокоева, Айда Кочева, Вера Цхавревова. Информационный выпуск сегодня. Высокую оценку дал Анатолий Бибилов в работе Министерства юстиции. В актовом зале Югостинского госуниверситета состоялся годовой отчет, где руководитель ведомства Залина Лалиева рассказала о проделанной работе. Образованное наряду с другими органами государственной власти Министерство юстиции Республики Южная Осетия было образовано в 1992 году. В настоящее время это одно из ключевых ведомств республики. Как отметила в своем выступлении министр юстиции Залина Лалиева, одной из важнейших целей является развитие и совершенствование законодательства. 2021 год. В отчетном году деятельность Министерства юстиции была направлена на реализацию тех положений, которые имеют приоритетное значение и определены положением Министерства юстиции, утвержденном в 1994 году, в частности, по выработке и реализации государственной политики нормативно-правовому регулированию в установленной сфере деятельности, в том числе в сфере уголовных исполнений, исполнений судебных решений, актов и обеспечения установленного порядка деятельности судов, регистрации некоммерческих организаций, общественных объединений, политических партий и религиозных организаций, регистрации актов гражданского состояния, адвокатуры и нотариата, судебной экспертизы и регистрации прав на недвижимое имущество и сделок с ним, введение государственного кадастра недвижимого имущества. Одной из функций министерства является разработка проектов нормативных правовых актов, регламентирующих деятельность адвокатуры, нотариата и регистрации актов гражданского состояния. На Министерство юстиции возложены функции по регистрации прав на недвижимое имущество и сделок с ним и ведению государственного кадастра недвижимого имущества. В 2021 году Министерством юстиции Республики Южная Осетия продолжена работа по совершенствованию нормативной базы, регламентирующей деятельность уголовно-исполнительной системы и определению основных стратегических направлений ее реформирования. Высокими показателями служебной деятельности завершен отчетный 2021 год в службе судебных приставов Министерства юстиции Республики Южная Осетия. Президент республики Анатолий Бибилов дал высокую оценку деятельности Министерства юстиции. Уважаемая Залина Юрьевна, уважаемые приглашенные, дорогие сотрудники Министерства юстиции, в деле работа продвинулась и очень серьезно продвинулась, я на самом деле не могу. Причем абсолютно во всех сферах. Потому что ваша работа, она направлена на дальнейшее становление нашей республики. Ваша работа направлена для того, чтобы население в ваших действиях видела справедливые решения и, самое главное, помощь, которую вы действительно оказываете. И мы с Залиной Юрьевной, помните, говорили по помощи, бесплатной юридической помощи населению. Я думаю, что это очень важное направление.
И народ этого, может быть, не ждет, не знает, но для них будет это огроменная помощь. Огроменная помощь. Я еще раз прошу, проработать до конца. В завершении отчетного собрания прошла церемония награждения отличившихся сотрудников. Лена Газаева, Азамат Кудзеев, Тамерлан Кусраев. Информационный выпуск сегодня. Полную версию материала смотрите после выпуска новостей. И в продолжении темы о почетных собраниях. Сегодня Комитет по молодежной политике, спорту и туризму также подвел итоги деятельности за прошедший год. Несмотря на ограничительные меры, представители молодежи становились участниками различных форумов и фестивалей. Комитет организовал ряд мероприятий ко Дню молодежи. Активное участие представителей молодежи принимали в ежегодной премии «Человек года». Отдельное внимание было уделено сотрудничеству с молодежными организациями Российской Федерации. Благодаря тесному взаимодействию с Росмолодежью, Федеральным агентством по делам молодежи, каждый год нашим ребятам предоставляются квоты на участие во всероссийских образовательных и молодежных форумах. В основном это Международный молодежный форум Евразия Глобал и самый творческий форум страны Российской Федерации – это Таврида. Молодежь должна быть активной, принимать участие в работе различных форумов, налаживать контакты со своими сверстниками из России, взаимодействовать с молодежными организациями, считает Анатолий Бибилов. Кроме того, он подчеркнул значительные спортивные достижения наших ребят. Уровень Северо-Кавказского федерального округа, это и Россия, это и чемпионаты России, турниры, это и чемпионаты Европы, чемпионаты мира. У нас довольно-таки такой серьезный результат в спорте тоже есть. Безусловно, комитет не располагает достаточными финансовыми средствами на реализацию проектов, организацию молодежных форумов, добавил президент. Государство всегда будет помогать молодежи. Сейчас мы в научном аспекте начали выделять деньги на гранты, но дай бог у нас будет возможность, чтобы гранты выделяли именно такие молодежные какие-то проекты, которые будут способствовать объединению и развитию в целом молодежи. Глава комитета Сергей Засеев обратил внимание присутствующих на организацию молодежных площадок. Периодически открываются палаточные лагеря, однако этого недостаточно, считает председатель комитета. Он предложил для обустройства круглогодичного лагеря отремонтировать бывшие здания Министерства обороны в селе Угардан Тадзавского района. Помимо этого, во время встречи с представителями молодежи обсуждался вопрос касательно употребления наркотиков. Надо понимать, что самый тяжелый удар это всегда бывает в таком случае для родителей. И молодые люди должны думать о родителях. Вот в этом плане, конечно, огромная роль играет внутренняя ответственность и внутреннее состояние самого молодого человека, каждого молодого человека. Причем в этом плане, конечно, работа общества нужна. Во время общения ребята обратили внимание главы государства на проблему трудоустройства. В завершении встречи президент выразил благодарность ребятам, которые представляют нашу республику на различных мероприятиях за пределами республики. Роза Тедеева, Тамерлан Кусраев, Рауль Кочев. Информационный выпуск сегодня. Одними из первых на помощь народам Донецкой и Луганской народных республик пришла Осетия. В обороне ЛДНР осетинские ребята принимают непосредственное участие. Как отмечают сами жители Донбасса, осетины проявляют самоотверженность и отвагу на всех ответственных направлениях. Наш телеканал записал эксклюзивное интервью осетинских добровольцев, находящихся сейчас там. Оксана Джоева продолжит. С 2014 года, с тех пор, как националистически настроенное руководство Украины решило сломать силу и дух народа Донбасса, осетины встали рядом с братскими республиками ДНР и ЛНР. Сегодня народ Донбасса уничтожают за их право быть свободными, за их право на самоопределение. И снова рядом с ними осетины. Многие наконец-то вышли на связь. Наш телеканал записал эксклюзивное интервью осетинских добровольцев, находящихся сейчас там. Фидорстам, Джабахастам, Тскадар, Мошал Каунтирс, Тунана Худинот Кандестам. Машарам Бумбира. Тигностойнистам юлдар хашма, хаш кафанди хажар хашtat нujдар mazan, шарн ноке дар фанде, набинун темсам, на قبول темсам, на кастар темсам, قبول темсам, шхузан саварзам изонуд. Тигнафанде хажар ба. فلردم مخراج سمده استام کدم شه.
Обстрелы городов, гибель мирных жителей, в том числе системами залпового огня «Град», блокада населенных пунктов и целых районов со стороны вооруженных сил Украины. Все это наблюдают находящиеся там добровольцы. Несмотря ни на что, наши воинственные ребята, патриоты Южной Осетии и России, посчитали нужным отправиться добровольцами и встать грудью на защиту дружественных нам республик. Перемирие, мир, победа. Махар старый устраивает третий вариант. Победа и все. Победаның кое, ваче перемирие дәрүченис, маче мир дәрүчен молш бәттәр. Әрмәстер қаран булам хәшт, мәнін оса бір жинат. Хөрзләп күтәвілер форнимам, хушаф әжәқстам, маостыр жинен бол. Иристон Аллах Исуат. Южная Осетия – первое государство, которое признало суверенитет и независимость ДНР и ЛНР. На протяжении 8 лет Россия оказывала всевозможную помощь народу Донбасса. Признать их независимость было единственной возможностью спасти их от полного уничтожения. Сегодня сложно сказать, сколько наших героев поехали защищать наших братьев на Донбассе, но с уверенностью можно сказать, наши нас не подведут. Оксана Джуева, Верац Хавребова, ГТРК ИР, информационный выпуск сегодня. В Южной Осетии находятся вынужденные переселенцы из ДНР. Жители республики оказали им теплый прием. Со стороны государства также предприняты необходимые меры, чтобы беженцы ни в чем не нуждались и у них было все необходимое. Эльвира Тибилова продолжит. Мегафон Южная Осетия совместно с Государственным комитетом связи и массовых коммуникаций обеспечила вынужденных переселенцев из Донецкой Народной Республики мобильной голосовой связью и высокоскоростным интернетом. Компания выделила 16 сим-карт с безлимитным интернетом для того, чтобы они могли беспрепятственно общаться с родными и близкими. Вынужденные переселенцы не должны оставаться в условиях информационного вакуума. Потому что в особенно кризисные моменты поддерживать связь со своими близкими, родными, которые остались на территории Донецкой Народной Республики и России, особенно важно. Гости из Донецкой Республики выразили благодарность представителям Мегафон Южная Осетия и МЧС Республики за внимание, а также отметили особо доброе отношение к ним местных жителей. Предоставленные компанией Мегафон Южная Осетия сим-карты станут весомой помощью для общения с родными и детьми, отметили гости. Из интернета общались, звонили родственникам, писали. Могли. И все нам предоставили у нас. Естественно, у каждого ребенка телефоны, поэтому связь. Сильно много людей было. А теперь мы хотели, когда дети пошли в школу, мы, конечно, очень благодарны, какая связь с детьми. Чтобы они связывались с детьми. Дети в школе, мы здесь. Это важно. И это очень важно. Южная Осетия сразу же объявила о готовности принять мирных жителей из ДНР. И на прошлой неделе сюда приехали 42 человека, половина из них дети. Эльвира Тибилова, Алим Бетеев, Заурустаев, Зарима Арсоева. Информационный выпуск сегодня. Президента Южной Осетии Анатолий Бибилов поздравил председателя правительства Российской Федерации Михаила Мишустина с днем рождения. Анатолий Бибилов отметил, что в Южной Осетии высоко ценят внимание Михаила Мишустина к делам республики, поддержку и личный вклад в развитие двустороннего сотрудничества. От всей души желаю вам, уважаемый Михаил Владимирович, крепкого здоровья, благополучия и неиссякаемой энергии в вашей государственной деятельности, сказано в поздравлении. Русское слово в Южной Осетии состоялась презентация очередного номера научно-методического и общественно-литературного журнала. На презентации был представлен новый номер журнала. В своем выступлении глава государства отметил, что без русского языка наши дети не смогут двигаться вперед, достигать успеха в образовании, науке, спорте и музыке. Материал Алены Оттаевой. Презентация очередного выпуска научно-методического и общественно-литературного журнала «Русское слово» в Южной Осетии юбилейный, посвящен десятилетию создания организации Ассоциации преподавателей русского языка и литературы. Президент АПРЯЛ Залина Тедеева отметила, что ассоциация объединяет учителей словесности, которые ежедневно вносят огромный вклад в развитие русского слова в Южной Осетии. Южная Осетия и Россия находится в тесной, интенсивной культурно-исторической связи и диалоге, несмотря на то, что между нами немало расстояния. История взаимоотношений двух наших культур, осетинской и русской,
богатая, содержательная. Сегодня, когда в мире сложная политическая обстановка, особенно в отношении России, роль русского слова возрастает. Юго-осетинские русисты вносят свою лепту в распространение русского языка. Это говорит о тесных взаимосвязях между Южной Осетией и Российской Федерацией, сказал Анатолий Бибилов. Конечно, русское слово для нас очень важно, очень необходимо. И русское слово, которое сегодня звучит в политическом плане на Донбассе, это тоже говорит о том, что русское слово не только спасает, русское слово объединяет. Объединяет, чего бы это ни стоило. Журнал презентовали и за пределами нашего Отечества, и он всегда удостаивался положительных отзывов. Нередко о русском слове говорили, что журнал один из лучших на постсоветском пространстве. Посол Российской Федерации в Южной Осетии Марат Кулахметов выразил слова благодарности всем, кто работает над созданием журнала. Спасибо вам большое, если честно скажу. Мастерство ваше растет, и все время удивляешься и познаешь что-то новое. Спасибо вам большое за приверженность этой работе. Безусловно, большое спасибо руководству республики, которое уделяет большое внимание этому журналу. Без него, без этой поддержки, конечно, он бы не существовал. Хочу отметить, что по-настоящему юбилейный год нашего университета не обходится без мероприятий, которые проходят под эгидой Ассоциации преподавателей русского языка и литературы, под эгидой Русского центра фонда «Русский мир». И, безусловно, вот, в комплексе это все сделать более значимым наш юбилейный год. Во время мероприятия были озвучены имена победителей диктанта победы. Студенткам ЮОГУ Мальвине Джоевой и Ане Хачировой были вручены памятные подарки. Спасибо вам большое, и вот я вам передаю эти. Алена Утаева, Сармат Гузитаев, Тамерлан Кустраев, Зарима Арсоева. Информационный выпуск сегодня. А далее прогноз погоды на завтра, 4 марта. По всей республике будет пасмурно, дождь со снегом. В Знаурском районе днем -1, ночью -2. В Дзауском районе днем -1, ночью -3. В городе Койса днем -6, ночью -8. В Лениногорском районе днем -3, ночью -5. В столице республики в Цхинвале днем нулевая температура, ночью -1. Я благодарю вас за внимание. До свидания.